Это, то, что я до сих пор рассказывал, было в прошлом году. Бабка возила барсуков перед Новым годом в Прагу. А сейчас была снова поездка в Прагу. Наша мама возила группу на конкурс и группу поддержки большую. И барсуки увязались за ней. И Маша тоже. Наши танцуют, наши выступают. Наша девочка, моя внучка, старшая, занимается тоже у мамы и тоже танцует. Но сейчас она в конкурсе не участвует. Ездила просто так. С группой поддержки. Балованные дети страшно. Брата ее вообще ничего не интересует, кроме телефона. Таковы современные дети. Но иногда он тоже танцует. Еле уговорили его одеться. Гоша. Хотя бы капюшон набросить. Сестра его закуталась основательно, хорошо. И капюшон надела, и шарф замотала. Это Европа, детка, мы говорим ему. Холодно, поздняя осень. Нет, вырядился как фраер, как в Израиле. В коротких штанах вообще поехал. Это, так сказать, конкурирующие фирмы. Были группы из Чехии, Словакии, из Украины, из Грузии, ну, израильтяне. А России не было, естественно. Нашему бэбику сказали: вести себя прилично, на тебя будут люди смотреть. Но когда увидели, как общаются другие русскоязычные дети в других группах, приехавшие из других стран, матом, а дети разговаривают друг с другом матом, и преподаватель их разговаривает тоже матом с ними. Я офигею, люди сейчас так легко матюкаются. Это наша репетиция. По сторонам стоят представители конкурирующей фирмы, смотрят на израильтян с интересом. Два. Вперед, проходи. Alma bush, uzma tuş. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış. Dıkkın dışın dıgı. Alma bush, uzma tuş. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış.